Всем привет! Сейчас только что мимо меня прошел... Здорово, пидоры. Всем привет! Сейчас чисто случайно я заметил человека, который мимо меня проходил, и он оказался курьером. Это индрайвер, который стал сейчас драйви. И он, оказывается, велосипедный курьер. И так как у него сейчас пока что заказов не было, он решил поделиться с нами комментарием. Мы рассмотрим вот эту вообще ситуацию, как вообще на индрайвере, хорошо или плохо. Так как канал все-таки больше велосипедный, немного рассмотрим вот этот велосипед замечательный. И представим, ну, познакомимся с нашим героем. Это, как вас зовут? Евгений. Евгений. Вот эта вот сумка индрайвер, ты ее только что получил, да? Да, позвонили, сказали, как топ. Нет, давай сначала с того, то, что ты изначально работаешь курьером, да? В индрайвере. Блядь, мне что, сука, начинать с момента, когда я на Украине родился? С момента зачатия или что? Ты вообще в индрайвере долго работаешь? Полтора. За эти 1,5 года ты сколько заказов сделал? Так как работал я периодически, не постоянно получалось нормально работать, чуть больше 2000 заказов. Угу. И у тебя там оценки, соответственно, наверное, положительные, да? Да, около 1000 оценок, все пятерки и 4 четверки. Угу. И чем ознаменовался вот именно сегодняшний день? Ну, просто позвонили и, цитирую, как топовому курьеру хотим предоставить вам брендированную сумку. Но почему бы и нет? Мне хорошая, легкая, свежая термосумка, им реклама. Реклама, больше заказов. Все. Ну, то есть ты, получается, стал первым курьером в городе Якутске, который получил вот эту замечательную сумку. А чем она отличается вообще от других сумок? Бац! И тут появляется старая сумка твоя, да? Да. Так, ну тут грамм 200, да? Какой 200? А тут? Здесь где-то килограмма 2. 2,5, может 3. Но это 5 минимум, наверное. То есть разница в весе 2 килограмма, да? Ну, точно не сказать, но она ощутима. А то, что она легче, это не означает, что она хрупче? А это мы еще узнаем. А, то есть продолжение следует, да? Да, ну посмотрел, там подкладки довольно толстые, так что вроде нормально. Но если не падать, что происходит крайне редко, раз-два в год. Ну а так, в целом, ты индрайвером готов? Доволен ли ты Ну, индрайвером? конечно, графика нету, режимов нету, хочешь работай, хочешь нет. Доход неплохой. Вот сейчас вот люди работают в других доставках, типа там Бунтарь, KFC, там Delivery Club, еще какие-то доставки есть. За некоторые не скажу, KFC дно. Дно KFC, KFC дно. А еще там деньги воруют. А аргументация какая-то есть вообще? Почему говорю? Ну как ты издеваешься? Почему Деньги у кого спиздили? У меня или у тебя? У тебя, блядь. Не, ну зрители об этом не знают. А почему не должны узнать? Надо быть естественным, правдивым, честным. Куда ж делась независимая журналистика? А есть другие доставки, типа Delivery Club, KFC, Бунтарь, еще какие-то открываются. Вообще, чем они существенно лучше или хуже, чем индрайвер? Ну, по мне, как есть доставки, где почасовая оплата, то есть какая-то минималка будет. Есть где по заказам, но при этом заказы от тебя не зависит, что придет, то придет. И здесь потолка нет, как такового. Работает, А по заработку, допустим, сколько человек может больше или меньше заработать, чем? Больше, больше. Насколько? Насколько будет стараться. То есть все зависит сугубо от тебя и твоей пятой точки. Да. И ног, и спины, и мозгов, и так далее. Угу. А, ты еще говорил тут за кадром то, что в индрайвере якобы какой-то интерес, ну тебе интереснее почему-то работать в индрайвере. Объясни. Потому что в других доставках, вот в том же KFC, все превращалось в рутину.
одни и те же районы, одни и те же адреса, один и тот же груз. А здесь частенько бывает попадается что-то уникальное, что-то необычное, какие-то услуги, например, грузчика бывало такое, или приехать там, например, нужно дозвониться в домофон, чтобы люди открыли, разбудить их, ну, разное бывало. Ну, и А постоянно какие вообще самые такие интересные примеры были, которые тебе доставили? Ну, как бы юмор такой, смешные какие-то были заказы? да сходу не скажу, и лень вспоминать. Много просто уже было, что и не сказать. Ну, например, когда прям квест был, когда с магазина это было доставить на паромную переправу. И по итогу я думал, что там написано фамилия, имя, кому передать, а это наименование баржи было. И никто не знал, где она стоит. И это был довольно-таки увлекательный квест по поиску нужной баржи. Но зато не скучно. Так, а теперь мы вместе с Евгением рассмотрим вот этот велосипед, на котором он доставляет. То есть если волка кормят ноги, то велокурьера кормит его велосипед. Рассмотрим вот этот велосипед. Во-первых, куплен он был, скорее всего, в каком-то качественном магазине. И тут, соответственно, стоят более-менее качественные. Ну, я смотрю, вот заднее колесо, кажется, было поменьше. Вообще, чтобы не позориться этим делом, я сейчас просто достану член на камеру, чтобы все на него смотрели, а не на мой бедный лоскутник, блин. Вот эта фирма, она представлена в таких магазинах, как Пятая Империя, Экспорт и Yamaha Центр. Да, вот именно в этих трех магазинах вот этот бренд представлен. Модель этого велосипеда Rich 1.0. Он на механических тормозах. Да? Или нет? Что-то я тут спереди тормоза не наблюдаю. Ну да, дисковые тормоза. Получается, у него вилка уже многое повидала. Видимо, она уже... Она вообще работает или нет? Застревает. Но при этом все равно амортизацию не отрубаю. Ну то есть она хоть какие-то кочки она обрабатывает Да, все еще. но не идеально. Да, но в полужжённом состоянии все равно велосипед работает. Покрышки у нас особо не стертые. То есть курьер это не школьник, он просто так не будет портить свои покрышки. Главное замечание, за 1,5 года ни одного полного обслуживания не было. То есть мы вот... Он держится. Да, мы вот видите, вы смотрите всякие вот на ютубе видосы с курьеров, которые в Центральной России, они говорят то, что они чуть ли не каждый месяц там обслуживают велосипед, ну раз в сезон минимум. А тут человек 1,5 года не обслуживал ни разу велосипед. Я думаю, вот этому человеку надо поставить целый памятник. Если бы не авария, единственная в моей жизни, когда пришлось все заднее менять на Шановское, то вообще, наверное, проблем особых и до сих пор не было бы. А так постоянно трансмиссия сбоит, движок полностью. А так, я вот тоже смотрю видео курьеров, которые в других городах, они некоторые меняют даже навес, то есть сезон прокатали, они полностью всю навеску меняют на другую. А тут вот велосипед 1,5. В минус 40 и вообще в любую погоду, летом, зимой. Да, и в хвост, и в гриву, да, как говорится. А так, получается, какие-то особенности были с вот этим велосипедом? То есть, может, ты хочешь его отблагодарить за эту службу? Ну, он окупился уже раз 100. За что еще благодарить? Скоро уйдет на покой. Угу. Ну да, в целом, если так рассматривать велосипед как то, что от него осталось, то тут, наверное, кроме... Или использовать его в очень плохую погоду, когда свой вел будет жалко. Ну да. Ну, как бы Welt это бренд австрийский, поэтому там велосипеды более-менее как-то... У них контроль качества есть. Другой велосипед, другой марки, тем более с каких-нибудь подозрительных магазинов типа Чемпион навряд ли бы выдержали такой нагрузки. То есть бывали случаи, когда люди с Чемпиона брали велосипед и не могли до дома доехать, потому что у них велосипед... При ремонте в
чемпионе, когда мне срочно нужно было, это как раз после аварии. Даже колесо нормально не закрутили, я выехал, у меня колесо отпало. Вот так вот. Ну, а сейчас вот я вот последний раз заходил в Чемпион, там очень много велосипедов стоит и много девушек Ты же бегают. сам прекрасно знаешь, какие там велосипеды. Вульфы, Хэнджонги и так далее. И плюс магазин непрофессиональный, он уже переквалифицируется летом велы, зимой елки, Да. новогодние. Не, ну тем не менее, там сейчас бегает много девушек, наняли много маркетологов, куча рекламы, 1600 отзывов. Покупные отзывы в туристе это по-любому. Потому что там ремонт даже не официальный, хотя вроде как и по прайсу делать он никакой. Ну а велосипеды, понятное дело, что покупать только разве что ребенку, который еще даже кататься не научился, прокатал там пару месяцев, без этого нормально. Ну или для прогулок раз в 10 лет. В целом, мое мнение о Чемпионе, ну и вообще о магазинах, которые продают Ашаны, это они делают зло. То есть те люди, которые убивают, воруют, обманывают других людей, они само собой совершают грех. И вот эти вот магазины, которые продают некачественные велосипеды, люди потом тупо не могут доехать до дома на этих велосипедах, либо у них этот велосипед ломается через неделю или через 2 недели, и они в конце концов не могут получить то наслаждение, которое могли бы получить от катания на настоящем велосипеде, а они довольствуются макетом, который у них пополам складывается через 2 недели, и все. Если бы эти Ашаны стоили бы 3-4, можно было бы как-то терпимо. Может, есть хорошие Ашаны, я не знаю. Может быть, ты хочешь передать какие-то рекомендации курьерам, которые только-только начинают вообще, стоит ли этим заниматься, и если да, то как? Нужно работать добросовестно. Дело даже не столько и не только в скорости, сколько качественно выполнять заказ, как для себя. Вы же если себе, например, заказываете, например, набор суши, вы же хотите, чтобы их привезли аккуратными, не замороженными, или одежду не помятой и так далее. Делайте как для себя. Будьте услужливыми, и вас могут вполне отблагодарить чаевыми. Чаевые тоже неплохой доход приносит. Дополнительно. Кстати, говорят, ты был одним из тех курьеров, кому, ну, кроме девушек, которому постоянно чаевые кидали. В чем секрет? Просто хорошо выполнять свою работу, и все. И все. А если не хочешь, то и не работай. То есть, не хочешь плохо, ну езжай домой, отдохни, выходи в тот день, когда ты будешь готов. Либо устраивайся охранником в ремикс, да? Там ее тоже нужно качественно выполнять. Я там работал в ремиксе, не охранником. Охранники там тоже свою работу довольно посредственно выполняли. Так что это в каждой профессии так. Если хорошо выполнять свою работу, то, может быть, и мир чуточку лучше станет. Все, точно. Ага, ну все, спасибо. Сегодня мы поговорили с вот этим замечательным курьером Евгением, который на вот этом велосипеде Welt совершает в течение 1,5-2 лет незаменимый, очень ценный труд, который так необходим гражданам города Якутска, да и в целом России. То есть люди, они хотят получать качественную доставку по вашей цене.